Всем привет! Рад снова всех приветствовать на своем канале. Сегодня 11 декабря. Приехал на новое для себя место, на Хопер. Здесь ни зимой, ни летом я никогда не рыбачил. Сегодня даже рыбалку не планировал, ничего не собирался. Знакомые ребята поехали, позвали меня с собой. Я, так сказать, на хвоста им упал. Неохота так, хотелось спать, не хотелось так ехать. Думаю, наверное, откажусь, буду лучше посплю. А потом думаю, ведь обязательно же случится так, что я посплю, встану и сам себя буду винить в том, что я не поехал. Буду говорить, что лучше бы я поехал. В общем, ладно, меньше разговор, больше дела. Такой вот шикарный в этом месте Хопер, просто широкий изгиб Хопра. Идет вообще супер. Рыбаки сидят. Санечек вот, с кем я приехал. Серега. Так, я, значит, план действий такой. Раз, два, три. Пробурил 3 лунки. Поставлю вертолет. А сам пойду куда-нибудь, где-нибудь похожу, поброжу, рыбку поищу. Ветрено сегодня, ребята, опять очень сильно ветрено. Так что если что-то где-то меня совсем плохо слышно, уж простите. Опять я забыл взять тряпочку, микрофон прикрыть на видеокамере, чтобы ветер поменьше задувал. И опять очередной раз я это забыл. Ну ничего, прорвемся. Вон пес местного жителя. Полкан. Так, ну а я начинаю. Поехали. Установил я 3 вертолета. На каждом вертолете 3 поводочка с крючками. В качестве наживки по одному крючку на каждом вертолете использую на белого опарыша. И по 2 других поводка использую на навозного червя. Вода здесь, он край берега шурует. Как весна прям. Но лед толстый. Санька вон с Сергеем смотрю. Санька в палатку спрятался. Серега там вон палатку устанавливает. Так, ну пойду себе где-нибудь местечко искать. Сейчас пока лунки бурил, у меня тут поклевка была на средний вертолет. Так гремело, побежал, удочка упала. И что-то ничего не видать дальнейших действий. Но я так думаю, надо вытащить, глянуть. Не. Никого. Местный рыбнадзор ходит. Эй, Мишка, сало будешь? Мишаня, Мишань, сало будешь? Угощу Мишаньку салом. Пускай нашего отведает. Да, Мишенька, сальце будешь? Что ты такой грустный-то, Миш? На, иди скорей. На, золотой, на. На. Нифига ты смолотил. Ты вообще хоть понял, что съел-то?
Так, удочки поставил, вертолеты зарядил, завел. Там, кстати, где удочки и палатка, там вообще ветер просто по хопру прям идет, сносит. Вот здесь, где вертолет стоит, здесь потише. Но здесь, я так думаю, что удочку, наверное, не опустишь. Хотя можно попробовать. Так, ну, вкусного чайку за рыбалочку. Тыдыщ! Вчера лучше было. Пойди туда, вокруг. Куда? Вокруг. Мелко. За то, что я угостил собачку салом, пес сидит, верно стережет мой вертолет. Следит за поклевкой, смотрящий. Что-то непонятно. Качает, не знаю. Вода качается, не знаю. Рыбка какая-то мелкая. Надо проверить. Какая-то вроде рыбка. Плотвичка. Но меленькая, не крупная. Первая сегодня. О, поклевочка здесь. О. О. Вот это вот зверь. Зверюга, одним словом. Поклевка на вертолет в другое место перенес. Вроде кто-то дергает. Вот это уже лучше, плотвичка. Опа! Голавчик. Такой. Опять поклевка на этой, где сейчас плотву вытаскивал. Густерочка.
такая хорошая, нормальная. Зачет. Брожу тут с камерой, бегаю по хабру от одной к другой. Поклевка, ребятки. Так. О, замолчала. Проверяю. Есть. Плотвица и отцепилась сразу же. Нормальная, хорошая. Такая плотва хорошая. Ну, ветруган, вообще сил нет, просто сносит нафиг. Я уже не знаю, куда даже спрятаться. Куда не отойдешь, кругом ветер. Невозможно. Я уже камеру всю укутал шабалами. Изморозь постоянно идет. Ветер с такой силой, что удочки аж вот просто стоят около лунки и падают. Рыбаки, которые были, когда мы пришли, разошлись. Никого не осталось. Остались только мы. Ребята ходили туда. Как он, заливчик типа. Там есть небольшой. Говорит, там поклевывает, но меленькая рыбка. Вернулись обратно. Ну, продолжаем сидеть. Время у нас около 13 по Москве. Пока еще побудем. Клев, конечно, очень вялый. Но в такую погоду, я вам скажу, лучше, наверное, и не бывает. Дождик шпарит, ветер свищет. Небольшая густерчика клюнула. Такая. Посушить сойдет.
Еще одна густерочка хорошенькая. Такая зачетная, нормальная. Отличная. Только вот погода, ураган, вообще, блин, я не знаю. Я уже и весь и промок. Ветер просто сносит. Все, рыбалку на сегодня заканчиваем. Весь практически промок с такой погодой. И меня продуло, наверное, насквозь такими ветрами. Это невозможно. Вот сейчас прям вот немножечко, прям несколько минуточек утих ветер. Просто вообще это, я не знаю, это уже который день. Это невыносимая погода, тяжелая. А для рыбалки это вообще не клево, ничего. Температура то в плюс, то в минус, то ветер, то солнце выйдет. Но сегодня вообще пасмурно. Вот такая вот сегодня вот рыбалка, незапланированная, так скажем, получилась. Уловчик небольшой, но порадовал. Получил я удовольствие от вываживания данной рыбки. В принципе, неплохо. Жора рыбы, скажем так, нет. Но вот две хорошие, больше ладони. Две хорошие густерочки. Три хорошие, отменные его плотвищи какие. Три плотвички. Две плотвички вот меленькие. Кошки заберу. Два маленьких окунька. Голавчик. Сушить сойдет. Я его забираю, потому что заглотил глубоко. Не жилец он, в общем. Ну и вот еще тоже небольшая густерочка. Тоже на засушечку сойдет. В общем, вот такие вот дела у нас. Ну а на этом все. Кому интересно данные видео, подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые видео. А также подписывайтесь на канал, который в Дзене. Снизу под видео в описании оставлю ссылку на него. Также ссылка на Дзен есть на главной странице ютубовского канала. Кто имеет возможность и желание, переходите по ссылке, поддержите меня на Дзене, подпишитесь на канал. Ну а вас всех, ребят, благодарю за просмотр. Всем удачи и пока. До новых встреч на рыбалке. Я домой.